Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согрешив, и лукавое пред Тобою сотворив, яко да оправдишеся во славе всех Твоих, и победишь им нигда судить идти. Себо в беззакониях зачат есть, и во гресех родимя мати моя, себо истину возлюбила еси, безвестная и тайная премудрости Твоей я явил миси. Покропиши мя и сопом, и очищуся, помыши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселье, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие мое очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух права обнови в утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, и духа Твоего святаго не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и духом владычним утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим,
и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, уст не мои отверзиши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел, еси жертвы дал бы хубо, всесожжение не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволишь и жертву правды, возношение и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой телецы. Thank you.
Своей, знамение гнева Божия, за неисполнение обета Своего, поятив супруге себе премудрую Февронию. Подчасье сие исполните, и сочетайся с нею браком законным, обачьем супружестве целомудренно и богоугодно по жизни блаженней, имущий единую мысль во двою телу, еже благоугождати Богу, тем же выну поете ему ныне с ангелы песнь. Аллилуйя! Разумом Богопросвященным свыше одаренье Петри и Февронии святи, любовь и милосердие к бедным и сирым явисте, обидимым и беспомощным заступницы бысте, иными добродетельми многими украсисте княжение свое земное, сего ради вопием к вам сице. Радуйтесь, блаженные, и блаженные, полулюбие, божешие, благоверие, сохранши. Радуйтесь, милости, и сострадание, преисполнены. Радуйтесь, беспомощный, скорее благодарственно воспевать и вам сице. Радуйтесь.
славе, крепке любви вашей, я же к Богу, Петре и Февронии блаженней. Но паче научи вас благоискусно отражать и разженные стрелы искушений дьявольских. Вы, оболкшися в броню веры Христовой, в мире глубоце преидосте, многомятежную пучину житейского моря, и достигосте в тихую пристань спасения. К ней же и нас молитвами вашими приведите, да вкупе с вами поем Богу. Аллилуйя! Благочестное житие ваше, благоверний Петре и Февронии, прославляху человека любца Бога, даровавшего вам крепость на вся дела благая, ими же, яко лучами пресветлыми, просиясте во Отечестве вашем, где же и доныне имена ваши честны, и подвиги ваши воспеваются похвалами сими. Радуйтесь, Отце Пресвятая, Богом Славоугодная. Радуйтесь, Святым Благочестным, жития вашего, я посвятила Богу светлое просияшее. Радуйтесь, я милостыми и молитвами небесное царство и чудес многих зарею озаряющие область Муромскую и всю страну российскую, прославим нетлением святые и многоцелебные мощи ваша, к ним же припадающие по достоянию облажаем вас, и выну благодарственно поем дивного во святых своих Богу. Аллилуйя! Щедроты ваши, люди муромские, славлях у вас, своих правителей милостивых, благоверней Петре и Февронии. Вы же смирение истинное возлюбивше, и похвалы человечестве не бревше, гордыню не уязвли, не прибысте,
и тем показасти нам образ высшего смирения. Ему же поучаяся, с любовью вопием вам такова я. Thank you.
человека любец Господь, явите в житии вашем, Петре и Февроне, образ назидания не токмо людям мирским, но и ликом и иночестим. Внуши вам старости мастите, оставите славу княжине земного и восприятие образ иночестий. В нем же подвязастися добрый постом, бдением и молитвою. Воспевай непрестанно триединому Богу ангельскую песню. Аллилуйя! Пострижений приемши преподобней, новыми подвигами украсисте равноангельное житие ваше, и так усугуб плод совершенства духовного Христу принесосте, и мзду преподобных достойне от Него восприясте. Поминаю по таковую ревность вашу к подвигом духовным, прославляю вас сими достодолжными похвалами. Радуйтесь, яко любви ради Господа мира сего княжения и славу восхвалисте. Радуйтесь, яко имя чистое, равноангельное житие во света восприятие. Радуйтесь, совершенного терпения неразлучно почиваете, чудотворцы святи,
неоскудно источающий исцеление всем, с верою прибегающим к вам и зовущим. Радуйтесь, Слово, слюбе ваше, Сам Творец ангелов и Святейший святых, Царь славы Христос, бессмертие венцы увенча вас, и даровав вам благодать, молитесь Ему с одерзновением многим о всех ищущих вашего заступления. Его же не лишите и нас грешных, Петре и Февронии достохвальни, смиренно-мудренно, воспевающих прославшему вас Богу хвалебную песнь. Аллилуйя! Ветийство человеческое не давлеет к достойному прославлению дивного жития вашего, святые чудотворцы, Петре и Феврония. Кто бы исповесть вся моление и пощение, болезни и труды ваша, кто изочтет все слезы и воздыхание ваше яже к Богу, обаче мы любовью к вам подвязаеми, дерзаем воспевать и вам все малые и нехитростные похвалы. Субтитры сделал DimaTorzok.
спасение вечное унаследовавши, Богоблаженнии Петре и Февронии, душами вашими в обители горних неразлучно в Бозе пребываете, святыми же мощами вашими в храме Божием нетленном купе почиваете и обильное исцеление источаете, да чудесы вашими благодатно озаряеми, хвалебно взываем Верховному Творцу чудес Богу. Аллилуйя! Благоприятные молитвы ваши к Богу обретши, святые чудотворцы Петре и Феврония, благодарение Отцу Небесному усердно воссылаем за вся благодеяние Его, вами всем нам обильно являемое, вам же, предстателем нашим, всецевое приносим пение. Света небесного исполнен бе соборный храм града Мурома, егда благоволением Божиим святые мощи ваши, Петре и Февронии, целые благоуханны обретошися в нем, из недр земных, яко сокровище драгоценное, изнесены быша, где же и до ныне почиваю, исцеление неоскудно источающе недужным и болящим, сего ради песенно вопием к вам. Радуйтесь, слава непременная, в небе земли повреждена. Thank you.
благодать, свыше вам дарованную познавши, святи чудотворцы Петри и Феврония. С благоговением и любовью поклоняемся нетленным и многоцелебным мощам вашим, и от них приемлем в недузях исцеление, в скорбях утешение, в бедах благодатную помощь. Тем же и прославляем вас по достоянию небесных предстателей и заступников наших, воспевая песни хвалы и благодарения вами благотворящему нам, Владыце Богу. Аллилуйя! Славные ваши чудеса, велицы угодницы Божией Петри и Феврония, ублажаем вас, яко целителей, утешителей и помощников от Господа нам дарованных, и молитвенно торжествуем святую память вашу от любви сердечной, воспевающей вам благодарственно и хвалебно. Утверждение в вере и добрых делях,
избавление от всех скорбей и болезней временных и вечных, да сподобимся вкупе с вами и всеми святыми во Царстве Небеснем петь и Пресвятей Троице вечно хвалебную песнь. Аллилуйя! Освяти и преславни чудотворцы, благоверни княже Петре и княгине Февронии, примите милостивно сие похвальное пение от нас недостойных, во умилении вам приносимое, и вашим предстательством у Господа и спросите нам утверждение в вере и добрых делях, избавление от всех скорбей и болезней временных и вечных, да сподобимся вкупе с вами и всеми святыми во Царстве Небеснем пети Пресвятей Троице вечно хвалебную песню. Аллилуйя! Человецы небесни, воистину явистеся, блаженнии Петре и Февронии. От юности ваше, чистую совесть имущие к Богу, и добре во благочестии и чистоте вкупе пожившие, нам же оставшие в пример подражание житие ваше Богу угодное, ему же чудящийся, и чудесы вашими озаряями, зовем вам глаз и хвалебный месице. Радуйтесь от юности вашей, Христа возлюбивши и тому души поработавши. Радуйтесь от целомудрия, хранители и душевные, и телесные, и чистоты вашей. Исполнение мудрости и разума Божественного.
по святым благоверным князю Петру и княгине Февронии, муромским чудотворцам, помолимся. Честного брака хранители, и о всех нас усердней ко Господу молитвенницы. Вы во дни земного жития вашего, образ благочестия, христианской любви и верности друг ко другу, даже до гроба явили есте, и тем законные и благословенное супружество прославили исте. Всего ради к вам прибегаем и молимся с усердием крепким. Принесите за нас грешных святые молитвы ваши к Господу Богу и спросите нам вся благопотребная душам и телесем нашим. Веру праву, надежду благу, любовь нелицемерну, благочестие непоколебимое, добрых делях преуспеяние, наипаче же союзом брачным сочетавшимся, даруйте молитвами вашими целомудрие, друг ко другу любовь в союзе мира, единомыслие душ и телес, ложе ненаветное, пребывание незазорное, семя долгожизненное, почади благодать, дома исполнены благостыни, и в жизни вечней неувидаемый венец славы небесная. Ей чудотворцы святи, не презрите молитв наших, со умилением вам возносимых, но будете присней заступницы наши пред Господем, и сподобите нас предстательством вашим, спасение вечное получите, и Царствие Небесное наследовать и. Да славословим неизреченное человеколюбие Отца и Сына и Святаго Духа, в Троице поклоняемого Бога во веки веков.
Премудрост, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую, первую и славнейшую, без сомнения, Серафим, без смене, Бога Слова Божия, сущую Богородицу, взялейшая. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистая Своей Матери, святых славных всехвальных апостолов, святых благоверных князей Петра и Февронии Муромских и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюб.